Welcome to Fort Ross. I'm Lindsay, or here my name is Katharina, and I'm dressed as a Coast Miwok woman, and I just finished a school program here where the elementary school children came in costume and they worked for 7 years of service to the Russian American Company. And most of the women who were here were Coast Miwok or Kashaya Indian. And they married into the settlement here. They married Russian or Alaskan men. And many of the colonists lived outside of the fort in their own houses with their families. So behind us was, behind the chapel, was called the Artisan's Village. And that's where Katharina and Vasily, my husband, lived. Over on this side of the fort is called Sloboda. And that was the Russian village. And out on the bluff, on the other side, there's a big open bluff now, but that would have been the most populated village, the native Alaskan village. And the reason they were all here was mostly to hunt sea otter, because sea otter has the densest, softest fur in the world. They have about 1 million hairs per square inch. And in China, that was worth $100 in 1812. And the native Alaskans were the workers for the company, mostly, because they had the proper equipment. So this is called an atlatl, and this is for hunting at sea. You would hook your atlatl onto this piece of bone here, and it would have an arrow that could come on and off. So it would spear the otter when you threw it. And then the sinew or string would unravel and your arrow floats because it has a bladder of a sea lion full of air. So this is tracking it as it's swimming along. So they were very professional hunters. And why California? Well, one, there was lots of sea otter, and two, they needed a place to grow food to ship to their Alaskan settlement because they had a company over in Alaska, but couldn't grow food. Plenty of otter there. So they thought, this looked like a beautiful place, lots of flat land for growing food, and they were trying that here. You can see an empty field right in front of all the trees back there. That's the orchard. But it turns out there were lots and lots of gophers and lots of fog, and so basically, in short, they came because of the sea otter, but left because of the gophers, who ate up everything they tried to grow in the ground. So they should have hunted the gophers. They should have. Actually, a lot of the native Alaskan folks did hunt gophers. And they ate them. Mm-hmm. So they found that through the archaeological research here. История национального исторического памятника Форт-Росс отражает уникальный сплав культур разных народов – русских, индейцев Кашая-Помо и южной группы Помо, береговых мивок, жителей Алеутских островов и Кадьяка, креолов, детей коренных американок, алеуток, индианок и русских. Селение Росс, от слова «Россия», было основано российско-американской компанией. Эта торгово-промышленная компания была утверждена в 1799 году указом императора Павла I. Компания имела монополию на пушной промысел, торговлю и колонизацию Северной Америки. Постоянные фактории, промысловые поселения были основаны на Курильских, Алеутских островах, на Аляске и кратковременно на Гавайях. Александр Андреевич Баранов, главный представитель всех русских северных тихоокеанских поселений, отправил своего заместителя Ивана Александровича Кускова в Калифорнию для основания колонии с целью обеспечения провизии Аляски и охоты на морскую выдру. В 1812 году Кусков прибыл в Калифорнию с 25 россиянами и 80 коренными жителями Аляски, Кадьяка и Алеутских островов. Русские называли их алеутами. И с помощью алеутов в мае 1812 года из древесины растущих поблизости деревьев начал строительство крепости Росс. Дом Ротчева. В доме, единственной сохранившейся в форте Росс русской постройки, построенном примерно в 1836 году до июля 1841 года, с женой Еленой и детьми жил последний правитель форта Росса Александр Ротчев.
Дом правителя внесен в Национальный музей исторических памятников. Это одно из четырех сохранившихся зданий, построенных в период российской колонизации Америки. Три других русских здания находятся на Аляске. Дом Кускова. Реконструированный жилой дом Ивана Александровича Кускова, основателя и первого представителя форта Рос. Именно Кусков назвал селением Рос и управлял им с 1812 до 1821 года. Жилые помещения размещались наверху над арсеналом. Среди живущих в форте Рос в последние годы его существования был натуралист и художник Иван Гаврилович Вознесенский. Ученый-исследователь и профессиональный художник-график Вознесенский прибыл по заданию Императорской академии наук для изучения Русской Америки. На втором этаже дома Кускова в северно-восточном углу находится так называемый кабинет Вознесенского. Часовня, построенная в середине 1820-х годов, была единственным церковным зданием Русской Православной Церкви в Америке за пределами Аляски. Она была частично разрушена во время землетрясения 1906 года. На колоколе надпись на старославянском «Царю Небесный, прими всякого человека, славящего тебя». Русский православный крест на часовне на короткой верхней перекладине, символизирующей табличку, прибитую к распятию. Надпись «ИНЦИ», означающая «Иисус Назарянин, царь иудейский». Средняя перекладина креста означает «распятие креста». Концы нижней перекладины, прибитые наискосок, указывают на небеса и ад, места пребывания двух разбойников, находящихся по обе стороны от Христа во время его распятия. С 1925 года в часовне производятся православные службы. К востоку от форта через овраг видны православные кресты на русском кладбище. За 30 лет пребывания здесь российско-американской компании на нем похоронено более 150 человек. Неизвестно, кто конкретно похоронен в каждой могиле. Останки были перезахоронены с соблюдением ритуалов Русской православной церкви, выполненных православными священниками. Пуговицы, бусы, фрагменты ткани, кресты и медальоны, найденные во время работ по реконструкции кладбища, помогают точнее понять особенности русского поселения. Юго-восточные башни были построены между 1812 и 1817 годами. Они служили дозорными башнями для часовых с мушкетами и пушками, охраняющих крепость от потенциальных опасностей. К счастью, испытывать прочность крепости не было необходимости. Каждая башня завершалась флагштоком. Пушки и флаги предназначались для предупреждения грозящей опасности, а также выполняли функцию навигационных средств для помощи кораблям. Кроме того, на территории крепости расположены казармы или дом для служителей. Здания построены до 1817 года для мастерских. На ситуационном плане в 1817 году описывалось как дом из досок, содержащий в себе литейную мастерскую для медника. Также присутствует склад, недавно реконструированный, двухэтажный. В документах начала 19 века российском ПК не хранилась провизия, необходимые запасы для нужд компании и товары.